Вранці 12 грудня у навчальному центрі Національної гвардії України відбувся випуск молодших командирів батальйону Донбас. З цієї нагоди в золочів прибув народний депутат України, командир батальйону Донбас Семен Семенченко. Щодо випуску особового складу спецпідрозділу Донбас, який закінчив навчання на базовому рівні в навчальному центрі Національної гвардії України. Особовый склад достойно прошел все випробування. как я уже зазначав, що что дисциплина в этом подразделе даже выше, чем в обычных наших строевых подразделах. Очень хорошая новость. Начинаю эту в сентябре месяца, когда не прошло еще месяца после его власти, мы с некоторыми гражданскими активистами в составе комиссии, в составе делегации были в США для того, чтобы встретиться представителями Пентагона, свидетельства с представителями Сената США. Как обычные люди, как э, участники и свидетели событий на востоке нашей страны. Участники очевидцы агрессии Российской Федерации. Тогда мало кто верил, что это может во что-то превратиться. И когда второй раз, уже в ноябре, мы с командирами других подразделений э, «Береза» и «Стрелков» выехали для повторных встреч, был такой. Однако, несмотря на все это, благодаря усилиям гражданских активистов, усилиям дипломатии, усилиям наших новых друзей в США, вчера вечером а, по времени США днем а, было снято а, утверждено решение о предоставлении Украины статуса военного союзника, и э, аудиление военной помощи. Это помощь прежде всего летального оружия, это помощь прежде всего теми комплексами, которые помогут нам в случае необходимости уничтожать, в том числе там какие-то 90, то есть это комплексы ЖВИН. Это, э, это те условия для обучения, которые американские союзники, можно теперь уже практически сказать, готовы предоставлять для наших побратимов. Как на территории Украины, как и за ее пределы. США утвердил законопроект о нам статусе союзника и предоставлении военной помощи. Нам теперь необходимо принять все законы, чтобы отмобилизовать общество, чтобы у нас действительно нагрузка была распределена по всем, а не только по пригоничным областям. Чтобы все понимали, что победить мы можем оставить свою территориальную ценность, только мобилизовавшись. Поэтому войну назовем войной, АТО должно уйти в прошлое. Российская Федерация это агрессор, внеблоковый статус мы будем убирать, потому что это уже далекое прошлое. И более 70 законопроектов, которые внесены в коалиционном соглашении, которые должны облегчить жизнь и волонтерам, и военнослужащим, помочь нам мобилизоваться, будут приниматься, то есть будет работать чуть ли не в в суточном режиме. Параллельно будем с ребятами на фронте отстраивать линию обороны, параллельно будем бороться с диверсионно группами, ну и, я думаю, будем перекрывать потоки контрабанды, чтобы жители оккупированных регионов могли свое молоко, яйца получать, но ну, водку, сигареты, лес, бензин, на котором зарабатывают, к сожалению, наши негодяи в погонах и э, лидеры террористов, мы перекроем. Война, значит, война.

З виду тендітна жінка, але з характером старається, будемо речі. Вітаю вас з закінченням навчання. Здоров'я, добра, благополуччя, подальших там успіхів. Гарного вам настрій!